Hello everyone and welcome back to my channel. I'm Jenny, и в этом видео расскажу вам, как всего за 3 шага выучить иностранный язык. На сегодняшний день существует такое огромное количество учебников, курсов и методик, что даже удивительно. Но почему же так сложно выучить хотя бы английский? Я считаю, что проблема заключается в следующем. Во-первых, это неправильное целеполагание, и вы недостаточно замотивированы. Как результат, все время бросаете. Если вам интересно, как правильно ставить цель в языке, пишите в комментариях, и я сниму отдельное видео. Ну а что касается методик, то их так много, что я не буду тратить ваше время на объяснение, почему они все неэффективны. Лучше я расскажу вам о методике, по которой меня обучали в педагогическом институте, на преподавателя английского и французского языков, по которой впоследствии я самостоятельно освоила испанский с украинским, и по которой я занимаюсь со своими учениками. Первое – это фонетика и постановка хорошего и правильного произношения. К сожалению, многие напрочь игнорируют этот раздел языка, а ведь это очень важно, именно с этого нужно начинать. Что такое вообще звуки? Они в потоке речи разъединяют отдельные слова и, декодируя информацию, помогает нам понять, о чем говорится. Поэтому, если вы сильно искажаете или заменяете звуки, это приводит к тому, что вас понимают неправильно или вообще могут не понять. Давайте для наглядности возьмем пример из французского. В этом языке есть высота звука «э». И две фразы «j'irai» и «j'irai», которые произносятся практически одинаково, переводятся совершенно по-разному. В первом случае это «я пойду», а во втором это «я бы сходил», но не факт, что пойду. И именно поэтому фонетика так важна. Или вот представьте, например, что вы уже выучили огромное количество слов, но все эти аудиофайлы по произношению этих слов записаны в вашей голове неправильно. Все это приводит к тому, что вы не понимаете речь носителя. Именно поэтому начинаем с фонетики. Ну а далее переходим к изучению базисной части грамматики. Здесь для примера давайте возьмем немецкий. В этом языке есть артикли, которые обозначают род, число, падеж. Поэтому если вы перепутали артикль или сказали вообще не тот и опустили его, то ваше предложение, можно сказать, просто развалилось на части, и уже непонятно, что вы хотите сказать. В испанском языке тоже есть артикли. Если тут вы перепутали или вообще его опустили, ничего страшного в глобальном смысле не произойдет, и вас все равно поймут. Я не призываю вас делать кучу ошибок в грамматике или вообще ее не учить. Нет, я лишь говорю о том, что в каждом языке грамматику можно поделить как бы на две части. Первая – это основная ее базисная часть, которая обязательна к изучению, потому что без нее вы не сможете и одного предложения правильно построить. Но также в языке и в грамматике существует ее специфическая часть, которая вам понадобится только для сдачи экзаменов. Вот, например, если вам нужно сдать ЕГЭ на английском языке, то вам придется изучать суффиксы, приставки, словообразование существительных и прилагательных и многое-многое другое. А если, например, английский вы учите только для путешествий, ну зачем вам вообще знать какие-то суффиксы и приставки? Я думаю, что они вряд ли вам как-то пригодятся. Поэтому не закапывайтесь в учебниках по грамматике. Сосредоточьте свое внимание именно на основной ее базисной части. И третье – это структурно-системный подход к культурно-языковым реалиям. Что это такое? Структурно-системный подход – это значит, что лексику нужно учить не всю подряд в хаотичном порядке, из принципа «что вижу, то и учу», а строго деля на темы. Ну, например, берете вы тему «еда» и учите сначала фрукты, потом овощи, вкусы, столовые приборы, ну и так далее. Такой подход позволит вам освоить необходимый минимум в 9000 слов. И пусть вас не пугает такая большая цифра. На самом деле, если вы будете развивать свою память с различными мнемотехниками, вы без труда справитесь с данной задачей. Ну а культурно-языковые реалии – это вы, конечно же, помните, что язык у нас отражает культуру своего народа. Поэтому, например, если вы захотите перевести слово «вареники» на все языки мира, то вряд ли у вас это получится, потому что не все народы едят вареники. Или вот, например, мое любимое слово «дисфрутар» в испанском. Оно одновременно обозначает снимать плоды и фрукты и наслаждаться жизнью. Ну, очень красивое слово. Что-то приблизительное в русском – это снимать сливки. Однако это не дословный перевод. Все это я веду к тому, что когда вы занимаетесь лексикой, сосредоточьте свое внимание именно на понятиях и смыслах, а не просто на словах. А если вам интересно научиться думать на иностранном языке, то смотрите вот это мое видео по ссылке. Тут я рассказала, как это сделать. So if you like my video, make sure to give it thumbs up and subscribe. See you again in the next video. Bye!